Скажем, кто из вас женщина, кто из вас мужчина? Давайте, допустим, это девушка, это мужчина, скажем, да? И он взят от мужчины. Значит, мужчина целостно существовал сам, уже есть, может жить без женщины. Нехорошо ему без женщины, нехорошо человеку быть одному. Да, нехорошо, но, по крайней мере, живет, существует. Полного счастья нет, но, по крайней мере, живет. То есть, это, вы начинаете понимать природу мужчины. То есть, почему он... Вы когда-то слышали, женщины, когда-то вам говорили, как, или нет, что, слушай, зачем ты тогда женился на меня, если ты меня любишь? Вы слышали, чтобы женщины такие, как это я тебя не люблю? Конечно, я люблю, поэтому я тебе на тебя женюсь. А чего тогда ты мне не уделяешь внимания? Как это я не уделяю внимания? Я уделяю. Нет, ты же пропадаешь, туда на работу уходишь, туда уходишь. То есть, мы думаем, что она хочет. Но я же прихожу домой, сплю домой, но вместе как-то живем. А она, у женщины вообще другое представление. Она хочет, чтобы мы постоянно вообще жили вместе, как у них. Потому что у них совсем другая потребность. Женщина, допустим, она взята отсюда. Она сама собой не самостоятельно не жила до того. Она отсюда взяла. Поэтому она всегда имеет потребность. Пропитку нужно. Это как дерево. Это, допустим, мы взяли дерево, да? И мы отрубили ветвь. Ветвь дерева. Чтобы это дерево жило дальше, она должна быть привязана и так далее. Вот. И поэтому, когда мы уходим вот так, сохнет эта ветвь, которая сохнет, у нее что-то не хватает. Вот. Поэтому, если вы начнете связывать свою жизнь с любой женщиной, с матерью, с женой, дочкой, имейте это в виду. Лучше не связываться. Если ты уже как мужчина говоришь женщину, я беру за тебя ответственность, это значит для ее понимания, что ты становишься источником ее жизни. Помните, как отсока это ветвь? Это значит, ты пришел, как сама дерево, и говоришь, все, я становлюсь твоим источником. Она понимает, что ты будешь насыщать ее, что ты будешь ее наполнять, что ты будешь там для нее постоянно, что ты всегда будешь за нее ухаживать, что ты будешь, короче, ее источником жизни, ты будешь ее подкреплением, ты будешь ее помощью, ты будешь... Поэтому лучше не заикайся, лучше не мыкнуться возле женщины, чем просто говорить, или просто заявить, или просто так лишь бы. Тогда ты сделаешь ее несчастной, сделаешь себя несчастной, собственной матери сделаешь несчастной, или женой сделаешь несчастной, дочкой не сделаешь несчастной. Почему? Потому что это их природа, они вот отсюда взяты. Точно так же, как рыба не может вот так жить дальше, существовать без воды, без реки, точно именно так же. Они зависимы полностью. Поэтому мужчина, что он должен... Мужчина, который... Настоящий мужчина должен это понять. Кто мужчина для женщины? Это источник, откуда она пришла. Это источник, через который она сможет жить дальше. Она может быть поддержана. Это источник, через который она может полностью насыщаться. То есть вы должны стать обеспечителем жизни, физической, духовной, обеспечителем вдохновения, источник всего. Вот, но видите, возьмите рыбу из воды. Она метнется туда, не может жить. Положите в воду. Вода обеспечивает ей шо. Вот точно так же, как вода становится шо для рыбы. И еда.
и жизнь, и воздух, и вдохновение, и реализация. Так мужчина, который связывает свою жизнь с любой женщиной, тем он и должен для себя понять, что он должен стать. Поэтому для меня, когда любая проблема в отношении между мужчиной и женщиной в семье, у меня только одна источник может быть проблем. Мужчина. Он не понял. Если он сказал, что я ее люблю, я тебя люблю, или я буду твой муж, или я твой брат, или я твой это самое, то надо, чтобы он знал, что не надо было вообще связаться с ней, не надо было вообще даже я окнулся, не надо было не надо было вообще заикаться, вообще даже нимкнуться после нее, если ты не готов полностью сделать ее счастливой. Если твоя жена, или твоя мама, или твоя дочка несчастлива, и ты есть мужчина вокруг, и возле них ты не состоишься как человек. Ты не состоишься как мужчина, и ты не состоишься как человек. И мужчина, и миссия мужчины вокруг женщины, или возле женщины, и в этом и заключается, что я беру на себя ответственность. Быть этим источником, пропитком, быть этим основой счастья для него. Даже если ты пастор. Вот то, как я вижу свою ответственность, не только как муж своей жены, и своей матери, и своей дочки, но вот я эту роль также выполняю для всех женщин вокруг меня. Пасторство. Почему я поднимаю женщин в служении, они становятся служителями, я помогаю им войти в служение, найти себя, потому что я здесь мужчина вокруг них, и возле них. И возле меня я понимаю, что я источник их жизни, пропитания. Они отсюда взяты. У них нет почвы без меня. У них нет своего питания самостоятельно, без меня, вне меня. Это у меня, я жил до того, это у меня пропитка своя есть. Но у них не была самостоятельная пропитка. Они взяты отсюда. Значит, их пропитка отсюда. Точно так же, как мама, так должна брать ответственность. Ну, когда беременная женщина, да? Ребенок, вроде бы отдельная жизнь, да? Самостоятельная жизнь. Но откуда идут все источники существования этого родища, который внутри? Откуда? От матери, правильно? И кислород от матери. И питание, еда от матери. И кровь от матери. Потому что, хотя это самостоятельная жизнь, так? Но она внутри матери. Вот точно как это и было есть с ребенком и мать, так это идеальная иллюстрация, как это есть мужчиной и женщиной. Женщина взята от мужчины, чтобы мужчина смог знать, что он есть источником жизни, основой жизни для нее. Спасибо вам большое. Но с другой, давайте еще один пример. Но с другой стороны, мужчина, женщина, с другой стороны, то есть мужчина зависит, женщина зависит от мужчины, с другой стороны, мужчина сам. Почему мы, когда мы живем без, нету женщины в моей жизни, себя живу, но женщину хочу. Хочу женщину, но только пользоваться, чтобы это такой менталитет, чтобы мне было хорошо. Я знаю, что могу делать без, но без тоже плохо. То есть, потому что он на нога. Так? Он может найти источник ноги своей почвы, это значит на земле, а земля, что это обозначает? Работа. Потому что из земли, работа, труд. Вот. И поэтому, если посмотрите на женщину и на мужчину, то женщина находит себя, реализируется и
осуществляется именно когда она дома. Домашний очаг, есть ее счастье, ее мечта, ее домашний очаг. Она счастлива, она дома, она должна ухаживать, потому что вот она отсюда взята. Она от плоти взята. Ей повезло. Может быть дома, сидит целый день, ухаживать за детьми, там пробирать, потому что вот отсюда взята. А вот мужчина, ему тянется туда вот, вниз, в земле, почву, работу ищет, приключения ищет, казино какое-то, пьянки какое-то, драку какой-то лезет. Потому что вот это вот отсюда вот, и он стоит, вот отсюда он взят. Короче, мужчина взят от праха земного, а женщине повезло. Она взята от сырого мяса, То есть, почему люди спрашивают, мужчины какие-то все такие более, больше такие, мужчины вообще какие-то, грубоватые какие-то, то непонятные, то, тяжелые. Мужчинам всегда тяжело, то, разбивают все, то. А это потому что он другой. Он имеет свой источник не в плоти, как это славы, не в теле, в почве. Женщина, откуда женщина была сотворена? Не из праха же земли. Откуда? С плоти, ей повезло. Поэтому они были нежные, они были самые. Поэтому она без плоти мужского и не может существовать. Не обязательно как муж, как секс, как мужчина, как муж. Это может быть как отец, но мужчина должен быть у нее. Это может быть в качестве сына, но мужчина должен быть. Это может быть в качестве мужа, но ошибка мужчин заключается в том, что мы почему-то всегда думаем, что если женщинам тянется к нам, то они только секс хотят. Вот, все мужчины, как только что ты видишь, что женщина к тебе тянется, ты начинаешь, значит, наверное, я красивый. Наверное, она очень твоя. Ты смотришь на нее, вроде бы, ничего не должно быть между нами. А чего она ко мне тянется? И мы постоянно думаем, если к тебе тянется женщина, значит, постель. И мы, поэтому, когда иногда мы пытаемся делать шаг в этом плане, и мы встречаемся с каким-то сопротивлением, мы не понимаем, ты же сама хочешь. Чего такое сопротивление? Чего ты... А на самом деле это не постель женщина хочет, когда к нам тянется. Когда женщины к нам тянется, есть три вещи, которые, в основном, что они хотят. Они хотят просто быть рядом с нами как с мужчиной, потому что мы источник их рода. Мы их они родословие их от нас. Мы источник их бытия. Мы источник их поддержки. Мы источник их вдохновения. Поэтому девушка и женщины тянутся к вам автоматически, даже если это собственная мать. Вот, допустим, мы же не можем говорить, что собственная мать учит нас как мужчину. Нет. Но почему ей тянется к нам? А потому что она женщина все-таки. Ну, это мать, это же моя мама. Ну, сынок, тебя обнимаю. О, сынок, ну давай кушай. О, сынок. Ну что она хочет? Ну, слушай, успокойся, мама. Но, чтобы вы знали, это и доказательства есть. Что когда вот так тянется к нам, это не потому что как женщина или мужчина. Это не половое понимание. Прежде всего, женщина нуждается просто в таком покрытии, поддержке. Ну, такой, чтобы она просто должна знать, что ты там есть для нее. Что есть мужчина рядом, который защита, опора, защитник, но понимающий, обеспечитель. Вот просто сам факт, что мужчина берет над ними ответственность,
за них ответственность. Для них это уже счастье. Как я это не понимал в миру, о Боже мой. Потому что нам никто не объяснял это все вещи. Когда я жил в миру, я думал, бойфренд, я не знаю, в итоге, наверное, слышали это все понятно. Бойфренд, girlfriend. И, парень, девушка. И когда девушки тебе, тянулся, я просто думал, значит, только секс. Значит, все, надо просто бойфренд, будешь моей подругой или что. Чего еще они отказываются, сами же хотят. Но потому что это не то, что они хотят, прежде всего. Женщина, прежде всего, хочет просто сам факт, что без присутствия мужской руки, без присутствия мужчины, мужское начало, неполноценно они себя чувствуют. И причина этого в том, что я сказал, что есть они от нас. Точно как ребенок от матери. Мать, ребенок зарожденный внутри, который внутри зародише, оно от матери зависит. Точно так же женщина от нас зависит. Но это получается так. Слушайте, что тогда женщины хотят? Я специально удерживал этот ответ. Что женщины хотят? Что двигает женщин по всему миру, которые сами даже не осознают? Потому что я начинаю закругляться. Самое главное сейчас скажу. Получается, что же таких женщины хотят? Запомните раз и навсегда. Прежде всего, женщины хотят, они сами вам скажут, любовь. Но не любовь в таком понимании, как мы с вами думаем. Женщины прежде всего хотят отца. Даже те, которые мы думаем, что они ищут секса или ищут мужчину, даже те, которые становятся обнаженные, ходят, да? Обнаженные груди, обнаженные ноги, тогда, которые вызывают себя. Они, когда женщина вот так, обнаженная ходит вот так, и делает, как будто красавица, она мисс планеты. Она как раз и кричит, выше все, громче все кричит, что помогите мне. Всякая обнаженная грудь, всякая обнаженная нога вызывает к вам, кричит к вам. Найдите меня, возьмите меня. Я бесхозная, я беспризорная. У меня нет отца, я в кризисе. Но мужчины не слышат эти крики. Мужчины не слышат эти звоны женщин. Вы знаете, что мы слышим? Мы видим, фигура интересная. Какая красавица пошла. Баба какая пошла. И как мы говорили, бабка, как мы говорили. Или какой язык. Какой-то баб, это мне не знакомо это язык, но как говорят, бабка или баба? Тетка. Как? Тёлка. Тёлка? Посмотри, какая тёлка пошла. Или посмотри, какая... Потому что у нас вот помраченный ум. Только, у мужчины только вот так, помраченный все. Только, чтобы пользоваться. Потому что мужчина очень... Какой тёлка пошла, значит... Как было бы интересно с ней, да? Потому что мы только хотим пользоваться. Это наша натура. Без Бога и без понимания мужчина только хотят пользоваться. Как мне бы ее взять? Такой еще у меня не было. Посмотри, какой это будет постель, это будет интересно. Вот это только так мы и говорим. Только между собой, только такие разговоры между мужчинами идут. Даже если она обнаженная вот так ходит по улице, послушайте ее историю. Вы поймете быстро, что это потому, что у нее она ищет любовь. И любовь не мужчины, не постельной. Она ищет любовь отца. Вот, допустим, одна девушка, вот такая же, почти обнаженная,
И подошли к ней и говорит: здравствуйте. И она уже глазки строит: здравствуйте. Меня зовут Лариса, а я-то знаю, что она хочет, что чем она нуждается. Мне говорит: меня зовут Сандей, я пастор. Слушай, ты такая красивая девушка, но даже не это меня привлекло к тебе, а то, что я вижу твою нужду. Ты нуждаешься в мужчине. А кто вам такое сказал? Ты не нуждаешься в мужчине, как мужчина. Я не говорю за мужчину. Ты нуждаешься в отца. Ты нуждаешься в папу. Я вижу твою историю. Я вижу просто сейчас, что у тебя либо не было отца, мать, но в детстве, или отец никогда не заботился о тебе. Ты никогда не имел объятия отцовского. Она начала просто плакать. Миллион таких случаев. Просто миллион таких случаев. Когда вы начнете смотреть и видеть глубже, чем внешнее, и понять, что это то, что она просто начинает рыдать, голову на тебе положила, и начинает: как, откуда вы знаете, откуда вы знали? Уже забыла, что она красавица, уже забыла, что она голая и обнаженная. У нас служение здесь проститутками очень развито. Мы работаем с девушками. Ты знаешь, все они говорят: мы искали что-то от мужчины, что они нас полюбят, восполнят наши нужды, которые мы имели, а они только нас берут и используют. Они только мое тело пользуют, они только на моем телом пользуются, они только спать со мной хотят, а нам не хочется спать. Но ради них мы думаем, что, может быть, если мы переспим с ними, может быть, тогда мы получим от них взамен вот эту любовь отца, которую мы хотели от них. Но они это не понимают, переспали с нами и бросают нас. И не только проститутки, к сожалению. Почти все женщины, которые потеряли свою девственность, 99% спросите у них. Вот, у своей собственной жены. Как ты первый раз потерял девственность? Как это произошло? Что ты искала? Просто испытывать секс? Или вам скажут: мы пошли на это прежде всего, чтобы угодить мужчине. Мы хотели, чтобы он нас любил. Мы хотели, чтобы он нас понял. Мы хотели, чтобы он нас понимал, чтобы он о нас позаботился. Ну, чтобы он... Вот они не знают, как это выразить, что им надо. Но им надо вот это, то, что я говорил с самого начала. Вот эту опеку. Вот это мужское покрытие. Вот это... Просто сам факт, что ты рядом. Не как мужчина. Не как секс. Не как постель. А прежде всего им нужно просто это покрытие, как женщины. Потому что они от нас зависимы. Им нужно отца. Вот, видите, как отец любит дочери, да? Или как отец любит ребенка. Отец же не спит с сыном своим. Отец же не спит со своей дочерью. Отец же не пользуется своей дочерью. Но она дает что-то другое. Более глубокое. Что отец дает дочери? Покрытие, защиту, уверенность, вдохновение, внушение важности и целостности. Вот это и есть то, что они ищут прежде всего. Женщины все ищут. Именно это прежде всего они ищут. Вот эту защиту, это обеспечение. Ты можешь даже с ними ничего не иметь. Поэтому спросите у любой женщины, они вам скажут, они готовы даже выходить замуж за уродова. Они готовы выходить замуж за любого человека, только чтобы их любили. Они понимают это как любовь, просто чтобы их любили. Что они имели в виду? Они имели в виду, что только чтобы у них был отца. Отец, чтобы их любили. Что женщины хотят, когда они говорят: любите меня, я хочу, что ты меня любишь. Что она хочет? Она хочет вот это покрытие, защиту это. Потому что она отсюда взята. Без этого она не целостна. Ты можешь спасти, ты можешь спасти, 100 мужчин может спасти женщиной одновременно, и она не будет чувствовать себя любимой. Потому что не секс дает женщине это. Не секс то, что они хотят. Но из-за того, что сами женщины не в курсе, не понимают,
как это же выразить то, что они хотят. Сами предлагают себе секс. Они думают, может быть, если я пересплю с ним, может быть, я получу это чувство защищенности, но покрытие, но заботу, любовь, в которой я нуждаюсь. А потом, к сожалению, всем приходится констатировать тот же самый факт, что, слушай, отдала себе, но и пользовались, и осталась ни с чем. Поэтому также мужчины, запомните, вы все знаете, что я сейчас скажу. Поэтому мы, мужчины, женщины иногда мы так сильно влюблены, да, помните? Мы так сильно влюблены в женщину, и они в нас, а потом переспали. Через пару месяцев мы уже потеряли интерес. А она еще тянется, что-то муж из этого. Аминь. Или, допустим, жили вместе, развелись, мужчина уже пошел дальше. Почему? Потому что он найдет другую, или ногу на работу, что-то другое. А она то обижается, то проклинает, то мучается, то... Потому что она не нашла это. То есть то, что она хочет прежде всего, это вот эта защищенность, это вот эта защита, это вот это покрытие, отцовская любовь. Итак, что же женщины хотят? Отца хотят. Выбросьте слово любовь, потому что это нас путает, мужчин. Выбросьте слово любовь. Не любовь хотят. Они хотят отца. Они хотят, что отца. Каждая женщина хочет отца. Поэтому, когда ты женишься, когда за вас выходит замуж женщина, знаете, прежде всего, кем вы должны быть для нее? Вы должны для нее прежде всего быть отцом. Не любовником, не секс-машина. Сколько вы будете заниматься сексом? Секс занимает не больше 5% времени семейного жизни, совместной жизни. Не больше 5%. Это слишком мало. 95% времени тогда чем будем заниматься? Будем ругаться, и будем драться, или будем убегать от друг друга. Только этими некоторые занимаются. Только и убегают от друг друга. Вот почему Бог и говорит, что если вы не женаты, ни в коем случае нельзя начинать жизнь или отношения с женщинами сексом. Потому что если вы встречаетесь и начнете, вы еще не расписаны, и вы еще не женаты на друг друга, и вы уже живете сексуальную жизнь, вы никогда не успеваете стать для нее тем, кем нужно стать, отцом. Вы увлеклись на чем-то другое. То есть вы теряете возможность обеспечить, знать ее потребности, ее нужду, проникнуть в ее душу, и она тоже отпускает и выпускает возможность знать вас и вас воспринять, зауважать вас. Тогда получается только страсть. Вот спросите у любого женатого мужчины, вам скажут, страсть, даю вам максимум 2 года, страсть утекнет, страсть уйдет. Страсть все равно прекратится. Вот почему семью нельзя никогда базироваться на секс. Вот почему семья или брак никогда нельзя базировать на страсть. Потому что когда страсть прекратится, куда ты тогда денешься? Вот почему некоторые люди живут месяц, разводятся, или полгода, или год, или 10 лет, или что. Потому что интрига прекращается, и все. Потому что не это хотят женщины, и мужчины тоже не это хотят. Это тоже самое главное, это найти себя, как я могу быть этим для этой девушки ответом. Как я могу быть для этой девушки покрытием. Как я могу быть для нее защитой. Как я могу быть для нее восполнять ее нужду, не пользоваясь ей. Потому что еще одна опасность, когда мы начинаем жить сексуальной жизнью без брака, не расписано, это то, что мы не восполняем нужду, мы пользуемся.
А когда ты пользуешься, используешь, тебя некогда восполнять нужду, ты используешь. А потом, когда доходит до того, чтобы жить теперь вместе, нечем вам заниматься. Потому что ты только привык к тому, чтобы пользоваться людьми. Теперь, когда вы уже в браке, это уже законно, все, ты уже имеешь право. Но уже нету интереса, потому что секс на одном сексе нельзя держать семью. Итак, что хочет моя жена? Что хочет моя мама? Что хочет моя дочка? Все они хотят одного. Они все хотят Отца. Источник. Мы их источник. Отец родоначальник. Родоначальник жизни. Точно так же, как мы есть родоначальник жизни, что мы семейную жидкость передаем и жизнь зарождается, так и есть тут. Мы есть родоначальник жизни. И как родоначальник мы есть отец. И женщины видят это, что мы есть отцы. И они тянутся к нам, прежде всего, чтобы мы были для них отцами, чтобы мы восполняли их нужды. И не только наши родные, даже женщины вокруг. Потому что если мы не научимся видеть мир вот так и смотреть на все женщин вокруг нас, как людей, которые мы должны восполнить их нужды, как отца, тогда у нас другой вариант только. Мы будем смотреть на мир, как Голливуд смотрит на мир, как секс-машин. А мы будем смотреть на женщины, как вещь, которая только исполняет потребности наши сексуальные. А это проблема. Тогда мы будем всю жизнь жить похоти. А это красиво, и это красиво, и это красиво. О, похоть, ушей будет нас мучить всю жизнь. И ты никогда не освободишься от этого. Потому что ты всегда зависимый. И даже если ты будешь женат, и будучи женатым, ты всегда будешь видеть красивых женщин. Но если ты поймешь, что ни женщины, не пользоваться женщиной, для того, чтобы пользоваться женщиной, создан мужчина. Мужчина создан не для того, чтобы просто... Женщины не созданы для эксплуатации сексуальной. Но мужчина создан, чтобы быть отцом для женщин, чтобы быть источником жизни для женщин, чтобы быть поддержкой для женщин. Если мы это поймем, что мы созданы, чтобы быть источником жизни, вдохновения, чтобы быть отцом, покрытием, опорой для них. Если мы это поймем, что я буду тогда видеть все женщины, даже проституток, даже обнаженные на улице, я буду видеть искреннее их желание, искреннее их крики, что они нуждаются в отца. Тем вызывающей выглядит женщина, тем больше она пуста внутри, тем острее она нуждается в отце, в отце прежде всего. Это кричит, ее душа кричит. Не она, не ее голова кричит даже. Ее душа кричит, что кто-нибудь покройте меня. Потому что голова, мужчина есть глава женщины. Женщина, то есть, а муж есть глава мужчины. То есть мужчина. Они ищут отца. Будьте отцом прежде всего для вашей жены. Это значит, утешайте ее. Это значит, каким способом вы можете выполнить роль отца для своей, напишите для своей жены. Первый. Станьте источником утешения для нее. Поддержкой прежде всего. Женщины так в этом нуждаются. Просто чтобы кто-то был рядом, чтобы поддержал. Прежде всего, просто быть поддержкой, утешением, утешать. Первое поддержка, второе утешение. Просто рядом, быть добрым к ней. Третье. Просто быть добрым к ней.
Быть добрым. Просто быть добрым, великодушным для нее. Это просто натура ее требует. Она нуждается в этом все. Почему женщины одеваются, сделают прическу, внимание ищут. И это внимание не сексуальное. Это мы путаем. Это Голливуд нас запутал. Они действительно ищут внимание. Но внимание действительно здорово. Они ищут внимание, отца. Я сейчас сам отец. И моя дочка мне строит глазки. Наверное, ваши тоже играет за мной. Вот так. Я думаю, слушай, это же моя дочка 7 лет, 5 лет. Точно как взрослые женщины делают. И я в свое время думал, эти женщины меня хотят. Они мне строят. Оказывается, вот моя дочка 5 лет, она даже не знает, что это такое. Ашнис! Все женщины хотят этого. Отца хотят. Конечно, надо быть обеспечителем для нее. Это еще один способ, как можно. Обеспечителем. Обеспечить ей. Следующее, как можно быть отцом. Выслушать ее. Выделить ей внимание. Просто дать ей понять, что она важна. Что она достойна того, чтобы просто выслушать ее. Дать ей время. Внимание. То есть, видите, как вот любой ребенок может к отцу прийти и наплакаться. Вот, будьте в такой готовой, чтобы просто она могла открыться вам. Чтобы вы могли ей просто выслушать за любое время. Чтобы она могла выплакаться вам. Вот это точно, дайте просто ей это понять. Я уже говорил, что вы можете делать поддержкой ей, добротой. Давайте ей подарок. Просто как вы бы относились к своему ребенку, как вы хотите, чтобы отец относился к вам. Вы начнете относиться к вашей девушке таким образом. Маме вашей, жене вашей, сестре вашей. Просто вот. И поменьше замешайте, что у них грудь большие, да? Или маленькие, что у них груди больше, чем у вас, или что у них глазки такие красивые. Поменьше замешайте именно то, что возбуждает мужчин, как сексуальные. Они не сексуальные агенты, прежде всего. Они агенты любви. Они нуждаются в отца. Потому что они взяты от мужчины. Мы их источник. Есть женщины, которые говорят, мы можем делать без мужчин. Мы можем, но что они имеют в виду? Они имеют в виду, что они могут обойтись без секса. Но не без мужчины как такового. Они нуждаются еще в отца. По-любому. Поэтому очень часто женщины очень огорчены от мужчин. И знаете что? Они часто даже так говорят. Они говорят, ты меня не любишь. Единственное, что ты хочешь от меня, это секс. Чего ты только постель ты хочешь. И они обижаются. Почему? Когда женщина так говорит, это как доказательство, что мужчина не показывает свойства отца ей. Она не видит в нем отца. Он ей не служит как отца. Он ее не понимает, что она нуждается в нем как отца. Она сама не понимает. Она сама думает, что она нуждается в нем как мужа. Ни в коем случае, как отца. Даже если она не твоя жена, все равно нуждается в тебе как отца. Даже если ты только лидер, будь отцом каждой женщины, которая вокруг тебя, которая рядом с тобой. Будь отцом для нее. Понятно нам это все, нет?
Будут ли вопросы? Я вижу, что здесь почему-то сюда на это самое попала женщина. Как вы сюда попали, да? С мужем приехал. О, идите сюда, расскажите, насколько... Вы слушали то, что я говорил сегодня? Идите сюда, подтвердите или отрицайте то, что я говорил. Подтвердите или отрицайте. Будьте благословенны. Я полностью согласна с тем, что пастор говорит. Первое, то, что Иисус вот открывает через Него вам. То, что женщина, она хочет быть покрытой, она хочет заботы. И действительно, слово «любовь» женщина понимает не так, как мужчина понимает. Под словом «любовь» она понимает заботу, покрытие и общение. И Господь, вот Он очень четко выразил это через апостола. Твоя роль отца. Она говорит, не так, как мужчина понимает. Что такое любовь для мужчины? Пастел. Это даже... Никто даже не перепутается. Все так только и понимают. А вот вы сказали, что? Забота, покрытие и общение. А откуда это все идет? Только от отца. Вот, чтобы вы забили. Навсегда, что женщина хотят от вас любовь или секс. Она только хочет вот эти вещи. Она хочет, чтобы вы были отцами, покрытием для нее. И дома, и на работе, и везде, тогда она будет. Да, слово «любовь» для женщины – это действительно не секс. Вот часто, например, я слышу от мужа даже своего, «Ну я же тебя люблю». И я понимаю в духе, да, своем, что по словам «любовь» он понимает совершенно другое, чем я понимаю. Вот. Есть разница, потому что мы разные. Мы должны как-то, Иисус, Он будет объединять вот нас в этом смысле. Он, даст понимание, и даст вот эту общность нам, и даст это то, что есть семья. Потому что, понимаете, да, что я хочу сказать? Вот, что еще, пастор? Пастор Сандей все очень так ясно, четко разложил, что хочет женщина. Такое впечатление, что он был женщиной. Спасибо вам большое. И вы знаете, что мужчины всегда говорят: нет, это я неудачно женился. Почему-то какая-то капризная попалась. Какая-то девушка попалась капризная. Неудачно женился. Не, это не какая-то балованная, как мы говорим. Разбалованная попалась. Но это она такая. Это мне всегда говорят, что пастор, вам повезло с женой. У меня жена такая, она ничего не понимает, она такая слишком капризная. Я говорю, это значит, что ты живешь с женщиной. Даже если ты станешь мужем моей жены, сразу подумай, что ты женишься на ту же самую твою жену. Потому что женщина одна. Нету две женщины. И это путаница в голове мужчины. Нет, это она такая не понимает. Я вижу другую. Сдалека. И думаю, вот она бы подошла мне. Вот она бы была правильна. Нету большего лжи, чем этого в жизни. Потому что на самом деле только одна женщина существует. Она такая хорошая, потому что вдалека. Как только что приблизиться, как только что ты начнешь жить, молодец, попадешься под знакомую музыку. Обнаружится, что не пойму. Возьми ее от Азии, от Японии, не возьми, от с Америки, не возьми, от Дальнего Востока, не собери твою жену. Как только что ты начнешь жить с ней, одно ты поймешь,
та же самая история. Каждая женщина капризная. Каждая женщина хочет то же самое. Ты начинаешь, если ты сам это не поймешь, вот, допустим, я вчера разговаривал с кому-то там, и он говорит, женился на первой жене, ну, жизнь не сложилась, она что-то такое требует, не повезло. И я на работе всегда видел эту девушку другую. Она такая, как мне по душе. Но не знал, что произошло. Развелся с первой, пошел, женился на этой девушке. Пожили несколько лет. Слушай, и она стала как первой. Не знаю, почему мне не везет, говорит. Короче, 4 раза вот так поменял жен. Прежде чем до него дошло, что они все такие одинаковые. Так что не обманывайтесь. Нам надо меняться. Нам надо понять. Нам надо, перестраиваться. Нам надо понять вообще суть себя. Суть женщин. И не надеяться, что вот какая-то просто появится какая-то жена с какой-то планеты, которая будет вообще другая и будет, не просто устраивать. Нет. Мы должны понять, кто мы. Мы должны понять, кто они. И мы должны понять, какая разница и как нам жить вместе. Женщина видит во мне, когда женщины выбирают, за кого они хотят выйти замуж. Прежде всего, какие качества у них. Это мы думаем, что они думают, он сексуальный. Никогда в жизни женщины так не думают. Они говорят, он красивый. Для их понятия красота, что он красивый, значит, он добрый, он внимательный, он заботится. Когда-то слышал, как женщины выбирают себя мужа? Только так. Он же такой добрый, он же такой внимательный. Отца ищут. Все. А мы какие мы ищем? Фигура какая. Ноги какие. Ручки какие. Мужчины, наоборот, ищут только блеск. Это проблема. Поэтому мы говорим, что женимся по, как там говорится, по внешнему, да? А потом мы начинаем встречать по одежку, а потом провожаем по уму, да? Вот. И это кризис семьи, это кризис жизни. Эти все кризисы с этого и идут. Из-за того, что мы не понимаем изначального натуры и разницы между мужчиной и женщиной. И нашей ответственности перед ними. Значит, давайте, какие вопросы есть? Я просто хотел до вас донести самое главное в жизни, что же хотят женщины, вот что они хотят. Работайте над собой в этом плане. Еще есть, я могу развивать дальше о том, что как быть отцом, как мне быть отцом. Что делать, как быть отцом, я это говорю, но как научиться быть отцом. На это есть Иисус. Библия, посмотрите пример Иисуса, посмотрите пример Бога Отца в Библии. И найдите для себя, потому что мужчины многие никогда не были отцом. Не видели отца настоящего. У них самого не было отца или плохого отца. Мы никогда не видели пример отца. Что же отец делает? Найдите себе пастора, найдите лидера, кто мог бы вам показать. Или считайте Бог Отца, как Бог Отец к нам поступает, как Бог Отец себя ведет с нами, как Иисус вел себя с учениками. Вот таким образом научитесь, смотрите на Бога, как я вчера вечером проповедовал, и вы увидите, каким вы можете стать. Пастор, есть какая-нибудь кассета или книга об этом, то, что женщина ищет отца? Нет, я еще не написал. Наверное, это тема будущей, наверное, книги. Нужно, да, это? Очень надо, потому что я с России, там церковь тоже в этом очень нуждается, в этом истине. Вся страна в этом нуждается, весь мир вообще в этом. Аминь. Спасибо, пастор.
И нужна, получается, книга, да? Может быть, действительно подумаем об этом, а? Аминь. Да. Может быть, написать. Может быть, так и написать. Женщины ищут отца. Женщины не ищут мужчины, ищут отца, да? Тайна женщины, да? Тайна женщины. О! Слушай, о чем думают женщины, да? В чем нуждаются женщины, да? Тайна женщин. Все, будем знать. Кто-то там поднимал руку тоже. Кто-то? Да. Просто я хочу засвидетельствовать. Я сидел и думал, что сегодня такое происходит. Я вот в шоке от пастора Сандея, в хорошем смысле этого слова. Я его с 94-го года знаю, и как Бог через него порой мощно проявляется, то есть, не раз этому убеждались. Но сегодня я сижу, думаю, что же это такое? Такая мощь от него исходит, такая сила, как никогда, понимаете, просто как в шоке. Я такое через него проявление мощи, потенциала, и я сижу, думаю, Господи, да что же ты так, Дух Святой? Мощно, прямо аж внутри сокрушения. И вот сейчас братья подтвердили, что вот это откровение, просто вот даже чувствую, даже мы умоляли бы вас, пастор Сандей, по крайней мере, написать эту книгу. Это менталитет мужиков изменит. Я-то, в принципе, кое-что мне Бог на эту тему открывал, но сегодня подтверждение, утверждение, углубление в этой жизненно важной истине. Вот поэтому мы горой, пастор Сандей, за вас. Пишите эту книгу, и пусть вас Бог обильно благословит. Будем молиться. Я из Днепропетровска. Мы в своей церкви занимаемся консультированием семей. И я учу будущие семьи по некоторым там вопросам. И у меня есть раздел такой в учении о том, что хочет от мужчины женщина. У меня там на 3 листа это написано. И сегодня я просто, я не знаю, просто одно слово вместо этих 3 лицов. Отца. Отца, да. Это очень сильно. И я вам хочу сказать, что я отец 4 детей. Моей старшей дочери 21 год, младшей 5. И я сидел и слушал. Я вам скажу, вся та боль, которую я пережил за первую дочь, она мне сейчас всплыла. Я просто хочу засвидетельствовать. И когда Бог меня нашел, дочь была в церкви, ей было 14 лет. Через 2 года она ушла она сразу отказалась от церкви и через 2 года ушла из дома. 18 лет мне позвонил следователь 6-го отдела и сказал, что ваша дочь в тюрьме, в СИЗО. Я ее нашел в СИЗО, когда ее перевозили в здание тюрьмы. Прежде чем она сказала следователю, позвоните отцу. Она никому не хотела говорить, сразу она искала меня. Ее инкриминировали ей сутенерство 18 лет. Мне тяжело об этом говорить, потому что это характеристика меня как отца в то время. Через год, этот год страшный был. Да, это моя прошлая жизнь, это мое отношение к ней как к дочери, это мое отцовство, то есть это никакое отцовство. И я почему об этом говорю? Потому что если у вас нет дочерей, если у вас есть дочери, если будущие дочери, обращайтесь с ней очень нежно и бережно. Через год ее выпустили из здания суда. Это уже сделал Господь, это уже не я. Она получила 2 года условно вместо 5 лет лишения свободы. Теперь она учится в университете, у меня растет внучка, она с Богом, она служит, она сотрудничает с Татьяной Галушко. Она будет идти в школы, она мечтает написать кандидатскую диссертацию, но это уже не я как отец, это Иисус. И сейчас у меня растет дочь, которой 5 лет, она зацелована, избалована, но я об этом не жалею. Я говорю, что она красавица, и это то, что мы должны делать. И действительно, проявляйтесь. Да, проявляйтесь к своим дочерям, настоящим, будущим, особую заботу, потому что действительно, если они не найдут вас, отцов, они найдут их на улице.
Да, дорогой пастор Сандель, вы очень хорошо все сказали, просто замечательно. И то, что вы адресовали к Иисусу, это говорит о том, что в церкви, руководимой вами, есть мощный потенциал объединить все религии, объединить под именем Иисуса Христа. И вот девизом к вашей книге, а книга должна быть обязательно, потому что сейчас, видите, Украина занимает, к сожалению, первое место по распространению, вы знаете, какой болезни. Возьмите слова Иисуса. «Иди и впредь не греши». Вот это будет отец, вот это будет муж, вот это будет брат, это будет мужчина, это будет человек. На нее нужно смотреть в первую очередь не на противоположную плоть, а на как человека, который нуждается в первую очередь, повторяю ваши слова, в заботе. Вот тогда она станет равноправной. Вот в этом равноправии сохранить в этой противоположной плоти самое главное качество – быть человеком. Потому что сейчас женщина, к сожалению, в одни искушения, в которых мы сейчас живем, начиная со второй половины 1989 года, она, понимаете, разбаловалась в том плане, что она забыла, что она есть помощница, что она только 1/12 силы мужчины. Роберт сколько? Вот в первое понятие теории относительности дает Иисус притчи о вдове, которая дала 1 лепту, и то, что жена сотворена ему как помощница. Нужно было усыпить мужчину, взять ребро. Она тень, он свет. Он мир, она война. Он хлеб, она водка. Мужчина все время должен об этом помнить. Он есть Адам, не тот, который в раю взял яблоко, не спросил: Ева, с какого дерева яблоко? Он взял, и на завтра у них уже получился тот грех, который есть причина всех грехов. Ведь самое святое зачать ребенка, но самый страшный грех – получать желание, то есть иметь желание получать удовольствие через детородные органы. Бог не создавал органов блуда, органов секса. Он создал детородные органы. Пожалуйста. Я считаю, что то, что вы рассказали, это фактически основа христианской культуры. Вот. А весь мир стоит на противоположной точке зрения. Если основа христианской культуры – это отцовство, то основа светской культуры – это безотцовщина, фактически. То есть теперешняя культура не знает отца, не понимает, зачем он нужен. И все люди мечутся в темноте. И вот когда показать этот контраст в книге, мне кажется, обязательно, то есть сказать, что мир в смысле понимает совершенно иначе. И этот взгляд надо ломать, понимаете, не просто говорить, как правильно, а показать, что есть неправильное в этом мире. Потому что его так много, что мы даже часто не замечаем, насколько фальшивый этот мир. Да, ну что ж, я думаю, что класс. Кто-то еще хотел бы свидетельствовать или что-то сказать? Давайте сюда. Меня зовут Сергей, я с Борисполя. Братцы, я просто вам хочу сказать, что это победа, и она принесет победу в нашу семью. Знаете, в первом браке я не живу, вот, и я переписываюсь с ребенком. Она живет в России, в Москве. И она говорит: папа, у меня все есть, друзья есть. Вот. Дядя, у которого я живу, я с ним не соскучишься. То есть рассказывает о маме, да? Мы с ней как бы разговариваем через письмо. И знаете, что она говорит? Самое главное. Мне не хватает чего-то, мне не хватает тебя. То есть в самом деле это... А я вам скажу, что ей еще повезло. Дважды. Во-первых, что она имеет вообще физического отца. Это уже повезло. Во-вторых, повезло, что она поняла, что именно отца ей нужен. Но вы знаете, большинство женщин, они этого не знают. Они ищут внимание. Они знают, что в мужчине есть эти ответы. Но они не знают, мужчина в каком качестве. И поэтому люди становятся и проститутками, и легкого поведения и так далее. Знаете, я аккуратненько подхожу к ней. Она говорит: у меня много друзей. А я аккуратненько ей говорю: дочка,
Это хорошо, когда у тебя есть друзья. И когда их много, говорю, это просто, это поражение в жизни. Потому что много друзей не бывает вообще. Я потихонечку подвожу, что, отец, друг вообще. Вот, что Бог, которого он никогда не предаст. А ты просто, еще молодая, еще не все понимаешь. И резко, я аккуратненько подхожу к этому и говорю, что может быть момент, что тебя самые дорогие друзья предадут. Это закономерность, правильно? Вот. И я ее учу, потихонечку подвожу. И она все больше и больше начинает меня любить. Вот. Самое главное, конечно, чтобы вы могли ее найти и найти способ, как к ней подойти, давать ей эту заботу, внимание, покрытие, чтобы она была защищена в этой отцовской любви. Ведь когда ребенок защищена и находится в этом, это как инкубатор. В отцовском этой любви, все. Ни проститутка не может стать, ни легкое поведение не может стать, ничего не может похитить ее с этой. Она, нормально, она в университете учится на иньяс, переводчиком немецко-французского языка. Говорит, все, я такая там, тебя не хватает, тебя, отца. Все есть, дядя хороший, там, тетя, там, друзья, тебя не хватает. Так и есть. И все женщины так и просят. Будьте благословенны. Я хочу поблагодарить вас, пастыри. Знаете, как-то, может, 2-3 года назад вы проповедовали, и вы частично затрагивали, частично вы затрагивали эту тему. И знаете, эта тема, то, что женщины, например, они одинаковые, и отношение к ним, знаете, оно хранило, например, какие-то есть в семье проблемы, и это слово, оно просто хранило меня от какого-то блуда, от каких-то, поступков, просто оно внутри меня, знаете, и это служение, просто как бы отношение, понимание к женщине, оно, у меня было неправильно. Вы, во-первых, в этой проповеди вы открыли меня, как сущность мужчины и вообще человека-мужчины, и открыли женщину. Я благодарен Богу, что дальнейшее отношение, то направление, то учение, которое вы дали, оно дает для меня прорыв, оно дает для меня какой-то, дальнейший ход, в правильных построениях взаимоотношений со своей женой. Вообще, с женщиной взаимоотношениях. Спасибо вам большое. Прежде всего, я ничего не хочу от тебя. Я не хочу брать, я не хочу пользоваться, ничего. Просто я хочу брать под груди и просто любить, гладить. Прежде всего, внимание уделить тебе, обнимать. Просто быть близким. Это тяжело мужчинам делать, гордость не позволяет. Мы хотим пользоваться только. И как только что мы берем свое, идем, уходим. Это проблема, хищник. Здравствуйте, братья. Меня зовут Руслан, я из города Норильска. Я скажу одно. У меня больше 10 лет семейной жизни, мы живем с женой. Я думал, я хороший отец. После этой мужской конференции я понял, что я отец. Теперь я буду хорошим. Я понимаю, что это большой труд, серьезный труд впереди предстоит. Но то слово, которое я здесь получил, то понимание, я это буду нести мужчинам нашего региона, мужчинам наших церквей. И я хочу сказать, что та работа, которую вы здесь проделали, то, что вы для нас дали, это очень драгоценно. По своим чувствам я скажу, что как алмаз, который надо ограничить, чтобы он стал алмазом, это то, что происходит с моим сердцем. Я верю, что сердцем каждого брата, который находится здесь. Приходит понимание, и эта калибровка, это полнота приходит. Это очень ценно, и лично я беру на себя эту смелость, этот вызов, и я это понесу мужчинам нашего региона. Потому что очень много разбитых семей. Люди в миру, я себя помню, кем я был, искали, в чем тайна женщины, в чем ее зацепить, как ее найти. Когда я женился, я искал, как сделать жену счастливой. И я сейчас сидел, когда я слушал вас, пастор, я анализировал свою жизнь, и я понимал то хорошее, что у меня в жизни есть,
Может, интуитивно или Бог вел, ну, слава за это. Но то хорошее, что у меня получилось вот благодаря тому, что я где-то был действительно отцом для своей жены. И мне теперь еще надо стать отцом своим детям. У меня 4-й ребенок скоро родится. Ну, слава Богу Я благодарю Бога за вас. Здравствуйте, меня зовут Саша, пастор. Тут и вчера говорила пастор София, и я знаю, что когда-то вы стали отцом для пастора Софии, когда у нее были семейные неприятности. И вы даже говорили, что мужчина, он может быть покровом не только для своей жены, но и как служитель для других женщин. Так вот, у меня вопрос. Есть одна единственная, для которой ты являешься отцом, и ты ее покрываешь. И есть женщины, и ты как служитель их покрываешь. Но ведь это, наверное, разные покровы. Как, чтобы не спутать? То есть, как, чтобы не дать понять этой женщине? Очень хороший вопрос. Прежде всего, мы являемся отцом для всех женщин. Неважно, это мать твоя, даже собственная мать. И то нуждается в отцовстве. Мужчину как отца. Вот, мужчину все нуждаются, но как отца. Вот, и даже собственная мать, и соседняя женщина, и пастор, собственная пастор, даже если она женщина. И то нуждается в тебе, как мужчину. Но не мужчину, но как отца. И все женщины, которые на улице, нуждаются в тебе, как все нуждаются. Они взяты от мужчины. Нуждаются в мужчине. Но как отца, как источник, рода, основоположник, родоначальник. Они нуждаются в вас как родоначальники. Вы род дали им, вы начали их род, вы дали им жизнь, они как питание. Поэтому мы заботимся обо всем. Но ты являешься мужем только одной женщины. То есть отцом ты можешь быть для всех женщин. Ты не претендуешь ни на что. Что такое отец? Отец не претендует ни на что. Отец только дает. Вот разница. Отец только дает. Отец только и радует. Ну, только и хочет видеть тебя защищенной. Все воспримут такой помощи. Но муж, это тот, который уже, кроме того, что дает, как отец, муж уже требует. Иди готов мне кушать. Иди гладь мою одежду, иди надо переспать. Это уже другое. Поэтому мужем нельзя быть для всех. Но отцом как раз надо быть. Все, спасибо. Все, надеюсь, что вы благословлены. Сейчас какой-то еще вопрос иностранец. Последний вопрос. Хочешь задать? Я переведу ему, не переживай, я переведу. Ничего, я. В чем вопрос? Testimony. Dear church, in December of this year, I will be married for 30 years. В декабре этого года уже будет 30 лет, как я женат. I wish I had this knowledge, this wisdom that Pastor is giving you now, 30 years ago. Боже мой, как мне бы хотелось бы слышать вот эту мудрость, которую мы сегодня слышали 30 лет тому назад. Как хотелось бы слышать проповедь 30 лет тому. This is so wonderful knowledge. Это такое прекрасное знание, откровение. You see, I've been in Holland for the past 13 years. Живу в Голландии 13 лет. And I've discovered in Holland that the main problem why society is falling apart И вижу в Голландии особенно, что главная причина, почему общество распадается там, is that fathers do not take their positions in their homes. это потому что отцы не берут ответственность за их семьи. It is a great disaster in that society. Это ужасная беда в обществе. If I had this knowledge 30 years ago, если бы я это все знал 30 лет тому, I'm sure that many mistakes that I've made, I would not have made them. Конечно же, уверен, что много ошибок, которые я допускал в своей жизни, я мог бы избежать их. But now, I'm taking this knowledge home, and I hope to be a better father every day.
я сегодня вооружаю себя этой истиной и намерен быть лучшим отцом своей жены уже каждый день. God bless you. Slava Bogo. С Богом.